Всем привет. Решил прокатиться до друга. Кое-что забрать надо. Так погода, конечно, прям пурга. Снег валит. Я все-таки решил прям на велосипеде прокатиться. Соскучился опять. Погода сегодня не дает кататься. Снега много навалило. В городе нифига не почистили. Хрен проедешь. Но в парке зато нормально. Ветер сегодня сильный. Он задувает нормально так. Надеюсь, меня там слышно. Зато тепло на улице. -2 где-то сейчас. Да, снега прям пипец. Трудно ехать. Заебись.
Еще упал. С первым падением меня в этом году. Охренеть. Наступил на снег, а там яма. И провалился. Камера роль пишет. Так мягенько упал. Да, в кучу снега. Не хочет вообще ехать. Бля, у меня вся нога в снегу вообще. Ох, задувает, жесть. Блин, ни хрена не видно, на облачке бросил. Эх. Да, велосипед вообще не едет. Даже мотор не спасает. Ну, тут более-менее накатаны машинами. Это все равно носит. Тупой этот ветер прям бесит. Сука. Выбрала погодку, чтобы покататься. Да, это жесть, конечно, ехать. Никакого удовольствия нет. Чуть газ даю, у меня он взрывается. Вообще невозможно ехать. Я думал, хотя бы по даче лучше. Я думаю, даже шипы здесь не помогли бы. Но ехать надо. Надо забрать детальку. Обратно уже на электричке поеду.
Ночью опять шел снег. И все завалило. Коммунальщики, как всегда, не знали об этом, не были готовы. Это стандартная ситуация. Кстати, завтра, в пятницу, придет Infineon 4, 12 фотовый. Буду ставить его и где-то в субботу, наверное, прокачусь, потестирую. Как раз запишу видео. Жалко, наверное, только на максималку смогу. Не разгонишься нигде. Если только уходить 3 часа в ночи и право по дороге, пока машин мало. Я тоже там лед один. Такое себе удовольствие. Придется ждать весны, наверное. Я надеюсь, максималка у меня возрастет. Поедет хотя бы 60. Блин, жесть. Даже ноги на педали не поставишь. Все время приходится держать. Надеюсь, камера там не глубоко. Да нет, нормально. Окошко чистое. Эх, жесть. Наверное, было проще пешком дойти до электрички или доехать до друга. Блин, разгонишься. Не стал я дальше снимать, там дорога была, одни машины. Тут вроде их поменьше. Кстати, после падения почему-то у меня задний тормозной диск стал чиркать. Хотя упал на другой бок. Не знаю, почему так. Блин. О, хорошо, почистили тут. Хоть носить не будет. Везде вот так чистили его.
нормально идет. Почистили дорогу. А обратно дорогу все. Молодец. Офигенно, прям загнаться можно. Носит. Да, комфортно некоторые посередине. Но когда как кайфово, когда именно дорога почищена. Едешь, прям наслаждаешься поездкой. Да, здесь уже все. Кайф кончился. Носит. Еще машина. Фига себе звуки при старте. Фига себе. С чего такой звук-то вообще? Сейчас включусь. Короче, непонятно откуда звук. Диск вроде ровный. Колонки нормально стоят. Не знаю, слышно вам или нет. Сейчас к другу приеду, разберусь, что там. Может, колодка сама расслоилась. Главное, чтобы не двигатель внутри.
на это надеюсь, а то недавно переборку давал. Вдруг там что, подшипник. Блин. Ладно, включусь туда уже, когда приеду к другу и покажу вам туда. Короче, я уже в Шелку, еду домой обратно. Так непонятно, откуда звуки были с колеса. Вроде пропали. Само вылечилось. Ничего не стал трогать. Дома возьму, колодки поменяю. Возможно, одни чертуют. Главное, чтобы не подшипники в колесе. Мне друг подогнал новый руль, сидушку. Да, буду ставить. То этот уже весь ободранный. Уже столько лет. Будет теперь красивее смотреться. У него более прямой, чем мой. Мне такие больше нравятся. Почищено, прям классно ехать. Смотрит в телефон, не видит ни хрена. Бесит такие. Ну, опять звук появляется.
Вот тут почистил. Скользко на доске. Жесть, еле на Агро заехал. Ого, здесь там лед. Кстати, пока у друга сидел, на улице похолодало. Было -2, сейчас -6.
все, я уже почти приехал. Буду финик ставить завтра. Потом покажу видос уже следующий. И потестим, как он работает. Ладно, всем пока. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, комментарии. Все, всем пока.